слово села, да? А в слове съела. Видите, он не дал вот тут слову образоваться. Нету, получается, его, да? Получился, он влез и разделил эти гласные и согласные. Как я малышам говорю всегда. Он их ссорит, он не дает им спеть песенку. А вы не видите, у вас получается съела торт, а там села торт. Смотри. Села торт. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, А ну девять. слышно, 0, что 1, 2, 3, 4, 5, разделяется. 6, 7, 8, Зачем 9. разделяется? Не 3, забор, а 0, только один, знак. Даже 2, нечего разделять. 3. Так, ну и самое позорище, конечно, это последние слова, потому что это правило учится в первом классе деткам говорят, детки, есть слова девочки, есть слова мальчики. Так слово девочки дружит с мягким знаком, потому что он ласковый, девочки ласковые. А слова мальчики не дружат с мягким знаком, потому что они мужественные, строгие, серьезные. Про какую это не было. Каким родом? Не, ну Матвей а его грушу. Тебе девочкой родиться, как-то что-то... Дэн, отпусти мои волосы, говнюк, мне больно. Мои дреды. Черт, это правда больно. Все, значит, еще раз специально для Грёбаная. Ну что ты сделал со мной? клея. Что? Значит, слова мужского рода пишутся без мягкого знака. Слова женского рода пишутся с мягким знаком. Ну, я так